А чего вы такой цвет стен сделали? Ну, такой светлый, серый добавили. Как-то мрачновато, нет? Вам нравится? Ну, ясно. А кухня вот немалого места для хранения. Почему не сделали шкафчики навесные? Вам так пространства больше. Ну, понятно. Ну, хоть раковину бы сделали, у вас же позволяло. Почему не сделать было возле окна? Удобно, моешь, смотришь. Вы так не хотели сразу? Ну, а лестница какая будет, деревянная? Тоже из металла? Ну, не знаю.